решил я пойти в лес. Вот, у меня есть вот такая вот штука. Вот. И, наверное, я больше не буду снимать про космос, если вообще буду снимать. Ну, давайте. Локация здесь как Чернобыль немножко, но сойдет. И, Ванек, если ты видишь это видео, то напиши что-нибудь в комментах. Оно более-менее посвящается тебе чуть-чуть. Вот тут такая вышка. Это все, конечно же, охраняемые. Но я прошел. Вот, короче, мы с Ваньком разговаривали о планах в Чернобыле. Ну, возможно, если получится, то мы там разрабатываем. Потому что мы оба хотим туда вот. Сейчас вот иду. Интересно, у того, кто в вышке сидит, есть что-нибудь? Оружие какое-то? Вот, короче, иду по пути в лес. На ЖД. И там, кстати, мы на деревьях видели звездочки красные. Вот. Это, ну, неприятно. Вот, еще мы там, когда шли, увидели там мужика в черном, который сидел. Ну, потом оказалось, что это палки, правда, но все равно страшно. Ой, скользко. Так, я налево. Потянул мышцы. Сейчас опять Ваньку звонить буду. Уже кто-то звонит. Вот, короче, я иду. Короче, вот я завернул и иду. Это ЖД рабочая, если что. Поэтому лучше мне здесь не ходить, но мне все равно. Я вот просто пошел. Немножко пердящий звук, наверное, от меня. Вот когда вот так вот говорю. Так, ладно. Там вот вольное поселение. Видно даже его. Вот. Плохо видно камеру. Вот тут церковь. Что там колотят. Ну, не хочу я туда смотреть даже. Идти не хочу. Там типа отрабатывают тюремщики свои часы работы общественные. А еще рядом с церковью, интересно. Я, кстати, не верю в Бога. Здесь меня поезд за это не собьет. Что за звуки такие? Пурга какая-то. Ну ладно, идем. Тут реально на Припять так похоже, чем... Ни хрена себе! Самолет летит. Или вертолет. Где? Сейчас, подождите, яркость на всю яркость. Как показать-то его? Подожди, башня. Где-то тут. Короче, не смог я запечатлеть. Охренеть, там истребитель летел. Офигеть. Я сначала обосрался, конечно, но потом я удивился. Охренеть. Истребитель. 6, там это, Су какой-то там, 135-й вроде, или какой. Ну, короче, какой-то Су. Так низко летел, пипец. Он там на ультразвуковой как будто. Ну, медленный. Подозрительный. Тут же нету взлетно-посадочной полосы. Ноги у меня болят. Неприятно. Кстати, чтобы вы знали, я не знаю, зачем вам. Вот, я снимаю по несколько видео, потому что у меня сломалась кнопка останавливания. У меня ее чисто нету просто. Вот. Поэтому мне придется потом их склеивать дома. А интернета у меня нету, как вы понимаете. Вот. Я забыл здесь поесть еще, вот минус, и не поел дома. Поэтому я что-то голодный немножко. Но потерплю. Надо дойти сначала. По этой Припяти. Ну, с самолетом прикольно было. Сейчас уже и не слышно ничего. Да? Никаких звуков. Вот там отличительная черта. Вот так вот сделаю. Видео что перевернется. Надо вот так. Ну, короче, видео будет как тиктоковское, но забейте. Как-нибудь попытаюсь обрезать хотя бы. Никак. Ну ладно. Так сойдет. Ну, надеюсь, Надеюсь, все окей. Ну, в шорты я это не выложу, потому что никак.
Ладно, давайте прерываюсь недолго. Когда буду где-то вон там, уже продолжу запись. Спецбашня. Вон там та башня, где был истребитель. Вот это. Муха. Муха где-то. Муха, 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 нет. Вот, я вот тут прошел. Опа. Такая штука, но я ее двигать не буду. Что это было? Что такое? Лягушки же еще не проснулись. Что трещит? Лягушки еще не проснулись. Я пошел. Нафиг. Ну нафиг. Короче, что сказал ваш любимый герой перед смертью? Вот мой любимый герой перед смертью сказал: держи лестницу нормально, дебил. Вот. Мне последние слова будут: да ну нафиг, я валю отсюда. Хотя, может, это реально лягушка? А вы знали, что все слова, которые вы говорите перед смертью? Не, ну это логично, но факт. Типа, если это скажут, то что и перед смертью кто-то сказал, не верите. Это даже тот человек, который вам это сказал это перед смертью. Ладно, давайте. Хотя что? Пойду к лягушке. Или это не лягушка, я не знаю. Поэтому мне и страшно. Если бы я знал, что это конкретно, я бы, может быть, пошел бы. А так? Там болото как будто бы. Не знаю. Короче, напишите, если что, есть ли такие животные, которые могут квакать, кроме лягушек и жаб. Они там болото вроде. Травень. Шума и тут. Тут какой-то овраг. Не, мне кажется, это была лягушка. Ну, страшно. Там кто-то сидит. Или мне кажется. Какая-то собака. Я лучше по-тихому уйду. Короче, походу отменяется. Там кто-то есть. Ну нафиг. Извините, но я туда не пойду. Я захотел снять таймлапс, сейчас будет. Еще новость. Со мной шел какой-то чел, я на него посмотрел, он свернул в лес. Возможно совпадение, но не думаю так. Ладно, давайте, сейчас будет таймлапс. Раз, два, три. Таймлапс получился немножко говно. Ну и ладно. Какой автор, такие и видео. Так, ладно. Ну что, я думаю, пора заканчивать. В лес я сходил. Да, было страшно очень. Когда там квакало что-то, когда за мной кто-то шел, когда летел истребитель. Самый удачливый поход в лес. Да, я, конечно, не дошел, но получилось столько всего интересного, поэтому, я думаю, мне хватит. А то я лишусь своих нервов и вообще пипец. Может пойти туда? Давайте в следующей серии. Например, через час начну снимать, а выложу уже к вечеру где-то. Ну, давайте, вечером ждите продолжения.
Ну, хотя и это, наверное, выйдет вечером. Ну, короче, будет помечено, как это... Ну, вот это видео как первая часть, а то как второе. Логично. Ладно, давайте я пошел. Короче, я вернулся. Это вторая часть похода в лес. Ну, это уже не лес, а ЖД. Ну, в лес я сходил. Кто не смотрел, посмотрите. Ставьте лайки, подписывайтесь. Да, обязательно. За мной, короче, в прошлой серии летел истребитель. Ну, не за мной, конечно, но он пролетел. Правда, я пока не промонтировал то видео. Потому что я прям сразу начал снимать новое, вот. И я не увидел, есть ли там истребитель или нет. Вот, я даже не просматривал видео, я вам так скажу. Вот. Потом, кстати, можно будет собрать неудачные дубли. Ну, если кто-то хочет, то можете снять сами. Я буду вообще не против. Но я думаю, у меня таких пока нету фанатов, которым будет не лень фигачить про меня видео. Ладно. Я знаю, куда я пошел. Я, мне кажется, сделаю целый выпуск про лес. Про лес, короче. Вот. Ой, голова, наверное, мешала. Вот. Где я просто хожу по лесу. Ну, не по лесу, а исследую места. Вот. Потом скоро, может быть, выйдет третья часть, но я ее переименую как, допустим, исследование просто. Исследование, ну, допустим, походы. Ну, типа, вы поняли. Вот, или ты, не знаю. Может, вы, не знаю, смотря какой возраст. Как же там долго идти, господи. Ну ладно, я пойду. Буду идти. Потом мне надо будет в конце вот этого всего завернуть налево. Главное не попасть не завернуть там, где чермет сдают. Будет не лучше. Кстати, в первой серии забыл показать спортивка. Птички летают, красота. Правда, птичек мало. Ладно, я пошел. А я, кстати, по этой ЖД уже ходил. Только не здесь, а вон там вдалеке вообще. С друзьями. Я, может, там высажусь. Ну, как высажусь? Ну, опять же, я думаю, вы меня поняли. Выйду. Здесь какая-то смола постоянно. Влажненькая еще как ее, недавно. Это харчки какие-то. Ладно. Я потом, может быть, завтра пойду в тир, постреляю. Тоже, конечно же, запишу, если смогу. Ну, либо я не пойду, я не знаю. Потом, может, через месяц, да, я создам Телеграм. Но я не уверен. Ну, короче, план есть. Вот. Кстати, интересный факт, ничем не связанный с тем, что я делаю, в принципе. Ну, логично. Вот. В Чернобыле можно доставить еду. А когда закончится СВО, можно еще на дронах. Вот. Ну и вообще какой-то плохой год этот. Прошлый был лучше. 25-й вот, ну, не, говно. Ну, почему? Подожди. 24-й, точнее, говно какое-то. Тоже, я так подумал. Ну, это я уже, может быть, расскажу, но я не знаю, просто так не хочется вспоминать. Там реально такая ситуация бредовая. Ну, как бредовая даже, ну, даже страшная. А еще там 5 лет назад вот у меня дедушка умер. В этом году у друга умер папа и брат его мамы. Вот, короче, плохо что-то все. Ну ладно, закончится СВО, будет намного лучше. Поезд едет. Это опять этот самолет где-то. Вот он. Где? Ворона. Где-то летит. Не вижу пока. Скрипят. Что здесь за горки такие, интересно? Не вижу ничего. Капец, я спать что-то хочу.
И да, плееру тоже привет. Я думаю, никто его почти не знает из тех, кто меня смотрит. Да меня никто не смотрит, в принципе. Ну ладно, неважно. Вот. Ваня также привет. Так сказать, спонсор моего психологического здоровья, а то я бы с ума сошел, пока шел. Вот. Он живет в Луговом, ну это типа другой конец города, вот. Поэтому я не с ним. Но если бы была возможность, я бы, ну, он бы приехал, мы бы пошли вместе. И там уже ни на каких этих лягушек нам было бы насрать как бы. Вот. А вообще это была лиса, скорее всего. Черная. Куда я пошел? Черные лисы, они бывают, но... Хотя подожди. Нет. Ой. Это он сказал, что их наоборот нет. Подожди. Что-то путаю. Ладно, пропустим. Вот. Короче, ладно, забейте. Запутался я сильно. Там, короче, была какая-то чувырла в прошлой серии, когда я говорил, что там кто-то квакает. Вот, чувырла такая, как будто собака какая-то, которая квакала. И черная она была, вот. Я не знаю, кто это. Или я в прошлой серии уже это говорил, не знаю. У меня склероз, бывает. И я вам так скажу, я даже не планирую свои видео. Я спонтанно беру и снимаю. И этот, ютубер года. Да, еще подписчиков целых 2. Я и мой друг. Ой, скоро будет 3. Ай-яй-яй-яй, пальчик. Пальчик. 3-й друг, подписчик. Машина. Слава богу, я подумал, поезд. Вообще меня поезд не сшибет, если он поедет. Я вот отскочу сюда. Сейчас походу поезд. Нет. Или да. Или... Ладно, рифма плохая. Ой, тут Таня работает. Ей тоже привет. В Чижике. Или не в этом, а в этом. Привет тебе, если ты это смотришь. А, ну ты, наверное, не смотришь, у тебя VPN нет. Ладно. Может быть, хотя нет, в ТикТок я не пойду. Смотря как он испортился. Там никому уже обычные видео интересно не было. Да хотя и на Ютубе тоже. Но Ютуб еще не настолько плохой. Ну, типа, мата много, но хотя это всегда так было. Сейчас единственный минус этого года — это малолетки становятся очень агрессивными. Вообще такие бычары. Они, конечно, всегда были агрессивными, но как в этом году, не настолько. Прошлый год в теме были какие-то депрессивные подростки. Не знаю, что за хрень. Вот, не видел даже ни разу вроде. Надеюсь. Вот. А сейчас агрессивные подростки. Не, ну я не с таким... Ну я так, чуть-чуть вспыльчивый, но... Я же не говорю каждому: отвали от меня. Как эти пятилетки. Вот. Возможно, они болеют даунизмом. Если вы реально таким болеете, то извините. Я не хотел обидеть. Я просто в шутку сказал. Вот. Ну, я думаю, меня не смотрят такие. Ну, ладно, короче. Пошел я. Пипец, я уже там прошел. Всего лишь за 10 минут. Если считать, что у меня еще ноги болят. Ой, я уже столько прошел. Да блин, ладно, пойду ко мне. Вот. Ну, короче, я думаю, основная цель моей фотки — показать тебя на камеру. Вот, смотрите, она попросилась. Все, пойдем мы. Давай. Прикольно, все, успокоилась теперь. Реально? Может, она хотела, чтобы я ее на камеру показал. Ну, короче, эту ворону зовут... Как тебя зовут? Каркар? Как тебя зовут, ворона? Истребитель. Где? Черная точка такая. Не знаю, видно, не видно. Ворона летит, истребитель. Не, а в прошлой серии там реально истребитель летел. Я обосрался. Если бы я это запустил... Что? Что это? Колонка. Нормально. Вот это мне пригодится. Потом узнаете, возможно, для чего, если у меня что получится.
провода себе. Ломайся. О, что здесь есть? Ни хрена. А здесь провода есть. Выбираем. Только я не показала, где провода, ну ладно. Я думаю, не сильно это и важно. Торчали просто провода, искали. А, это маркер. Сегодня нашел. Вообще. Я богатею, когда гуляю. Что? Что за говно на камне? Ладно. Может, здесь это вся смола или говно. Не знаю. Опа, сейчас будет мемасик. Тут 68, там 69. Я думаю, вы догадались. Не хочу это показывать, не хочу позориться, ну ладно. А где 61? Слава богу. 51. 62, что? 51. 62, что за хрень? А, нет, вот 67, там не видно. Вау. Если вы это смотрите из прошлого, то нет, знаете, 67 говно. Ну, типа, цифра это мем. Ну, вообще, да. Очень смешно. Над этой шуткой, конечно, задуматься надо, но все равно смешно. Хотя тут думать надо часа 2. И то не поймешь. Ну, типа, над чем смеяться? Не, а, кстати, реально. Не знаю, короче. Брейнроты, но тоже такое говно немножко. Скажу честно, мое мнение. Но это хотя бы интересно. Это хотя бы то, что сделал не человек. Это вот и вот это вот интересует. Вот, ну и хотя бы это не просто цифра. Не, ну сейчас пошли мемы, конечно, говно. Ладно, сейчас не о мемах вообще говорю. Не, ну если хотите, предлагайте идеи. Я буду снимать видео по вашим идеям. Выполню каждую. Наверное. Ну, постараюсь. Сразу какая у меня сейчас популярность, вообще каждый исполнит. Возможно. Вот. Но я же не поеду там на поезде, чтобы взорвать 250 тысяч тонн тротила. Что-то поезда долго нет. Ой-ой.